Ребят, привет, вы на канале Лысый Саксофон. Еще решил я тут записать обучающее видео для таких эффектов звуковых. На саксе можно сделать вот так, допустим. И так. То есть хрип, получается вот этот вот хрип и явное вот это вот дребезжание. Два таких характерных приема исполнения — это фрулата и гроулинг. Ну, это вот на иностранном, да, языке там гроулинг называется. По сути, это обычный хрип на саксе. Как применяется? Фрулата делается проще. Берете ноту и при выдувании воздушного столба говорите ноту р. То есть я язык, вот у меня получается язык слегка вот сюда загибается к небу, ну чуть поглубже, чтобы не биться об мундштук. И я говорю, попробуйте выдохнуть и произнести, да, произнести вот этот вот звук р, только не голосом, а именно просто языком. Слышите у меня биение, как будто вертолет, да, где-то там вот, лопастью. Вот что должно и получиться. Вся проблема будет заключаться в том, чтобы вот именно загнуть язык и произнести ноту р. То есть вот сюда мы загибаем его к небу и делаем вот этот характерный звук, произносим р. И подача воздуха будет, конечно, сначала непонятного, потому что все-таки непривычная ситуация в плане звукоизвлечения. И самый такой еще момент, нужно держать звук, соответственно, чтобы у нас губной аппарат, все это было четко. И дальше уже потренируетесь, и все будет вставать именно таким образом. Слышите, да? Я играю прямой звук и потом с фрулатом. Следующий, значит, прием — это гроулинг, вот этот вот хрип. Он делается горлом. То есть нам надо рычать, как вот. Можно даже попробовать произнести со звуком. Я, когда исполняю гроулинг, я слышу свой звук. Есть исполнители, они могут еще и выстраивать интервал голосом. Слышно, допустим, сейчас попробую. То есть я слышно, наверное, да, то, что я пытаюсь пропеть звук через ствол саксофона, помимо со звуком идет мой голос, и вот со звуком, сливаясь со звуком сакса, получается вот это дребезжание, вот это вот и называется гроулинг. Когда играешь тихо, когда звук сакса идет тихо, а голос чуть поддашь, такие интересные интервалы происходят. А в момент, когда вы играете полным звуком, получается, ваш голос не слышно, а именно будет слышно вот этот вот хрип на саксе. То есть вы играете вот, что я сейчас буду делать. Вот он идет вот отсюда, даже горло будет першить. Потому что если без звука не получится рычать горлом никак. У вас связки не сделают вот этого дребезжания, нужен обязательно голос. То есть, по сути, этот эффект создают голосовые связки.
они вот так у нас. Вот. И получается... Получается гроулинг. Вот и все. Попробуйте. И главное понять, как это делается. То есть в процессе нужно будет вам пропеть. Это сложно сначала для именно подачи воздуха идет, а потом вот в подачу воздуха, да, как бы два одновременно таких процесса сделать. Ну, елки-палки, это же возможно. Либо подайте столб воздушный и попробуйте просто пропеть. У вас само собой это получится, вот именно здесь на связках. В процессе, да, исполнения звука сделайте вот так. То есть слышно, я начинаю петь. И потом, поддав дыхание, да, и получается у меня звук. И, конечно, он не соответствует с высотой голоса, но это не важно. Тут важен именно вот этот вот хрип. А потом наоборот. Ну, сейчас еще раз попробуем сначала пропеть голос, а потом дать звук. И вот такой момент, что сейчас происходило, я заметил. Когда я подавал голос, у меня эти мышцы не так сильно работали. То есть они, по сути-то, для произношения звука голосом не нужны. А когда я начал извлекать звук, вот здесь у меня все напряглось, и то есть пошел поток воздуха, и с голосом, вот смешиваясь, получился гроулинг. Я слышу свой голос, он уходит вот отсюда, вот куда-то вот сюда, в момент гроулинга. Так что попробуйте, может быть у вас сразу получится, а может быть и нет. И третий такой прием игры называется призрачные ноты. Допустим, слышите, да, что основной тон слегка понижается как бы вот на какую-то четверть тона, и потом опять приходит в свое естественное состояние, когда я опускаю определенные клапана. Вот в Индии очень распространено такое пение, шрути называется вроде бы, когда между полутонами в звуках есть еще полутона. То есть полутон делить еще на полутон. И вот у них как раз получается вот. Я сыграл сейчас ля, соль, диез, а между ля, соль, диез взял вот эту призрачную ноту, так называемую, да, которая меня привела к соль диезу. Интересный эффект. Как он достигается? Я на ноте ля приведу пример. Вот я взял обычно ноту ля. А здесь здорово. И если, допустим, где-то
применить такой эффект, то неплохо слушается. Есть еще, допустим, не во всех нотах это получается. Если взять ноту Си, то при нажатии данных клапанов у нас будет опускаться по механике, они смежные, си бемоль будет опускаться. Поэтому здесь лучше взять, допустим, вот эту ноту. Он все равно проскакивает вот этот вот звук, его слышно. То есть в каждой ноте можно найти вот этот вот призрачный ход. И очень будет интересно и необычно слушаться, но злоупотреблять в произведениях где-то в каких-то моментах, когда вот много навалено всякого вот этого вот этих вот эффектов, ну, честно говоря, не особо слушается уже как бы хорошо. Лучше все в меру. Ну, в общем, вот что я хотел вам сегодня рассказать по поводу некоторых вот таких приемов. Ну, есть слэп, конечно, вот эти. То есть, и причем он интонационный, слышите его, да? Интонационно правильно все. Открытый слэп, очень крутые штуки. И есть такой чувак, Дерек Браун, да, он вообще играет как бы и мелодию, и бас ведет на саксе, там, ну там вообще просто чума. Я пытался и, короче, все забросил. Нет, так нормально, да, когда вот. И еще вот постепенно, ну это надо, конечно, совмещать вот тут вот все, вот, чтобы укладывать. И чтобы все было нормально. Так, ну все, всем пока. Давайте, занимайтесь.